Итак, смотрите, в чем проблема? В данном случае нижняя челюсть слегка отодвинута назад. Вот мы сейчас увидим, что произошло, и она перекрывает дыхательные пути. В результате нарушается продвижение воздуха. К сожалению, это сопровождается остановкой дыхания во сне. Поэтому первая рекомендация, конечно, прийти к вам на длительное обследование во сне, да, Роман Вячеславович? Ну, мы можем провести специальное исследование под названием полисомнография, когда мы надеваем на человека датчики, смотрим, дышит он или не дышит, как при этом работает сердце, не нарушается ли ритм. И мы можем точно поставить диагноз, и мы можем оценить степень тяжести и прогноз. Ну Давайте и дальше мы вас решить поднимем. вопрос, как лечить. Итак, проблема здесь вот какая. Нижняя челюсть отодвигается назад во сне. Она и так-то устроена особым образом. Да, у нас здесь. ретрогнатия, смещенная назад нижняя То челюсть. есть так устроено лицо у человека. Но сегодня мы вручаем подарки, поэтому вносите, пожалуйста, подарки в студию. Открывайте. Вот такая штука у нас необычная. Что это такое, доктор дорогой? Это специальная термолобильная капа, как у боксера. Она опускается сначала в кипяток, становится мягкой, потом одевается на верхнюю челюсть, а нижняя челюсть закрывается выдвинутой вперед. То есть эта капа дает возможность челюсть выдвинуть, да, и освободить проход для воздуха. Соответственно, она у каждого пациента индивидуальна. Это получается слепок его челюсти. И дальше человек может вечером перед сном ее одевать и фактически с ней спать. И мы действительно ситуацию можем существенно облегчить у пациентов с ретрогнатией, со смещенной назад нижней челюстью. Показывайте, что надо делать. Наливаем кипяток. Эта капа готовится в кабинете у врача, правильно, да, Роман Вячеславович? Да. Сейчас мы ее опускаем в кипяток. Она в течение 15 секунд размягчается. Кипяток, кипяток. Не надо. Будет жарко. Сейчас она немножечко остынет. Так, потрогайте язычком сначала. Горячо? Нет. Так, теперь выдвигаем вперед нижнюю челюсть и сдавливаем. Стоп, издавили, все, оставили вот так, вот так, вот так. Так, и держим. Сейчас делается все застывает. Застывает капа, и теперь она всегда будет челюсть держать нижнюю в выдвинутом положении. Посмотрите, профиль, как у боксера, стал вперед нижняя челюсть. А я хочу сейчас заглянуть сюда, посмотреть, что тут происходит на самом деле. Итак, смотрите, друзья. Вот там, где у нас воздух не проходил, после того, как мы наденем капу, мы освободим, вот смотрите, раз, мы надеваем капу, и мы освобождаем дыхательные пути. Вот дыхательные пути освобождаются, и воздух сейчас будет свободно через них проходить. Это еще один метод лечения. Днем капу можно не носить. Давайте достанем эту капу. Так. Он рад. И давайте покажем, что она имеет индивидуальные отпечатки. Индивидуальные отпечатки зубов. Это именно ваша личная капа, ничья больше. Вот мы можем посмотреть, она сформирована, и фактически это челюсть нашего пациента. И, соответственно, это персональный такой загубник, который помогает лечиться от храпа.